Добрый день, меня зовут Евгений Карнафель, я живу в городе Кореновске Краснодарского края и хочу поделиться с вами своей работой. Евгений прислал нам новую работу, и вот я решил показать ее нашим зрителям. Это вот такой вот камин. Он сделан в виде вот такого как бы трубы, на которой есть барельеф, солнышко такое вот. И вот посмотрите, как он делается. То есть сделано такой фундамент в виде там какой-то лепной, будем говорить, плиты, на которой делается кладка камина. Ну вот обычный жаропрочный кирпич, и вот так он делает свою работу. Посмотрите, вот видна основа, поддувало, потом топка и вот сам результат работы. Ну, по всей видимости, выварен каркас, обтянут этой сеткой и сделана воздушная прослойка, чтобы при расширении не порвать этот барельеф. И вот на этой трубе, на дымоходе сделана такая очень интересная оригинальная работа в виде солнышка какое-то, вот тут барельеф сделанный шикарнейший, и луна, и там, ну там, видать, если бы мастер рассказал, там целый подтянуто философский такой вот подход к этой работе, и вот видно результат. Прекрасно работает этот камин, он не зализывает, и видно, что тяга сделана, и непонятно пока что за помещение и где оно находится. Ну, каминный барбекю всегда пользуется спросом, и есть смысл делать эти работы. Это всегда выгодно.